Пусть говорят, не дай словам, слова. Свою судьбу ты пишешь всегда да, сама. Ты не вникай в пророчества И не впускай одиночества На зло ветра. Мы сильные И будем по-любому счастливые. Остановись, в глаза смотря, Счастье здесь, здесь рядом я. Вдвоем, вдвоем, что искала, теперь найдем. Вдвоем, вдвоем, навстречу любви пойдем. О -о.

в эфире Ранкового Экспресса доброго вам ранку приятно снова вас в нас побачите, уже в трёл, да, но вот вдвоем, а их трое. Заканчиваем, да, а, да. где <Estean> мне стакан? No, yeah. да. Заканчиваем двое, сегодня вы в трех. Мы Всего. как мы как клетки делимся размножением. размножаемся делением, наоборот. На какие эфира у вас будет четверо Да, может быть. На самом деле мы просто пригласили нашего друга поучаствовать в нашей такой маленькой потасовочке. Мы сейчас ä, планируем ä, большинство наших треков перевести в акустическое звучание. Который вот. нам и, помогает, Дэнни, Чу. Нереально крутой музыкант, нереально офигенный <связывающий> гитарист. Мама, привет! <связываем> нереально крутой шутник. Пам-пам. <связываем> Ой, извините. Ну, давайте на <связываем> початку, <печатаем>, напевно, сгадаем <связываем> про наиголовнейше. Вы такие сегодня запальные энергией не радостные, потому что, напевно, вы решаете э, э, увильное плавание, что называется. То есть вы уже не работаете с продюсерами, вы сами себе хозяин, так? свободное плавание, да, свободное плавание. Лично для нас. Мы э, сами себе продюсеры, мы сами себе режиссеры, сами себе звукорежиссеры и сами себе саунд-продюсеры. А, вы, вы так сказали, как будто бы мы всегда ходили, мы с продюсером нет, нам так грустно. Минулого раза вы у нас приходили, сколько это было? Два месяца? Жалуюсь. Не помню, а вы были с продюсером. Да, мы тогда были с продюсером. На самом деле у нас сейчас окончился контракт. Вот, наш контракт подошел к концу, и мы не собираемся останавливаться на достигнутом. Музыка – это то, чем мы живем, и мы собираемся продолжать. Сейчас вот для того, чтобы дать понять людям о том, что мы не стоим на месте, мы делаем, опять же вернусь, переводим наши треки в акустическое звучание, чтобы понять нашему зрителю то, что мы можем делать качество. Просто завжди приятнее выполнять и не там по бажанию або в а работать так, как хочется самому. какой-то такие своридный творческий бизнес-план створил для себя. Да, конечно, у нас есть определенный план. Мы понимаем, где мы находимся. Мы понимаем, что это не самодеятельность, а это шоу-бизнес. Это, конечно же, здесь должен быть медиаплан, который должен быть проработан и обдуман. Ну, собственно говоря, все, как мы видели, как работает наш менеджмент, то сейчас этим мы занимаемся самостоятельно. У нас все продумано, у нас все готово, как бы, поэтому мы с уверенностью говорим, что мы будем жить. Но а чем само вы занимаетесь? Мы знаем, что первый сдается. Квартирник, да, который у нас были квартирник. Мы решились на это движение. Мы собираем небольшое количество людей в определенном месте и устраиваем маленький квартирничек то есть такой поп-поп-квартирник. <му> <му> это, это новизна в Украине. В Украине такое делают очень мало. И сразу разъяснить глядачам, что это такое. Что такое вы приходите к нам в гости, к нам в гости. Это на Саксаганского 120, город Киев, где мы будем находиться с Деничу, с девочкой, Борисенко, с Александром Борисенко, с девочкой Мах. Да. Вот, которая играет на перкуссии. Мы будем играть все наши треки, которые были у нас накоплены за наше время. За 4 года. Да, за 4 года, которые мы поем на сцене. Мы их все переводим в акустический формат, то есть мы их переделаем. Речь сказано уже. Кстати, Борисенки, я и акустический формат сегодня в гостях. Ну, вот. Главное ну, в этом опыта ничего. Вот вы так запрошуете всех, может прийти 10, а может прийти 1000. 1000? Ну, а если придет 1000, то мы выйдем на улицу. Ну, 1000, да. это, конечно, будет очень круто, но если 1000, это уже полноценный Делаем концерт. Да. Я понимаю, а с каким чином вы запрошуете слухачей? Если дресс-код, фейс-контроль, то чином, там, первый искусство. зарегистрируется в паблике, тот и приходит. А -а -а. Там определенное количество людей помещается. То есть студия приблизительно как э, ваша, может быть, чуть больше, может, чуть меньше. Вот, то есть, естественно, тысяча туда не поместится. Квартирник. Объясняю вам, что это вообще такое. Это душевная обстановка, когда э, все песни в акустическом звучании играет артист. И артист становится гораздо ближе к своим поклонникам. Поклонникам это нравится, и артист понимает, э, что его людям больше надо. То есть, э, если приходит там 10 человек, да, он понимает, что нужно рулить тогда в какое-то другое место. Если э, приходит 50 человек, то он понимает, что сделал что-то вот. И они при этом общаются, общаются душевно, это как прийти домой и поиграть на гитаре, только вместе ну, то то, то, с друзьями, ты, что, квартир, так, больше. Э, сцены немає, так? Тут, Нет, ну, сцены не будет. Можно влаштовать ну, такой концерт районами Киева. Да, в а чем вы и... подразумеваете, например, виды собрания фан-клуба? Зеброня фан-клуба? Ну, не знаю. Музыкой. Когда мы собираем фан-клубы, мы просто с ними общаемся. Делимся новостями. На кухонке. Квартирничек маленький, да концертик. Так как сцены не будет, будет неясно, кто же, ну, кто же <laughs> из нас тоже поет. А, да. а я так и не Це, э, скажем, Вы с этого ничего не зарабатываете? Нет, так, нет, со... нет. Абсолютно. Мы даже за вход деньги не берем. То есть там нам, на права нам, от заведения? этого никакой. Мы просто хотим поделиться тем, что мы имеем. Але якщо буде багато людей, то можна ще й гроші брати. <сі> ну, я, не я, не я чому? Чому, Ми не зараз в цьому этом О, Ну, Звісно, хорошо, коли гроші капають на счет, але гроші є. дякую. Мене повернувся ще до попереднього питання стосовно продюсування. А, ви цілеспрямовано не хочете ні з ким сьогодні працювати, співпрацювати з якимось продюсером. Тоб, тобто, ви в собі ну, відчуваєте сили, правильно? Ви знаєте, що за яким кроком робити, як це зробити правильно і отримати результати. Я так? вам скажу то, що силу ми з братом постійно чувствуємо. Москву это у нас не отнять. Но отказываться от продюсера категорически мы не собираемся, потому что мы в любом случае одни всего мы 4 года на сцене. И как ни крутить, мы еще юны. Просто пушику, нам хочется попробовать пушику. самостоятельно это сделать. Нам хочется ну, ощутить это все на собственной шкуре. То есть мы видели, мы хотим сделать. У нас появилась возможность, мы это делаем. Было ни одно предложение, но пока не было именно четкого предложения, которое бы полностью нас удовлетворило. Ну что ж, друзья, у вас есть чудово возможность. так само и э, сделать маленькую репетицию вашего квартирника в нашем эфире. Самое запропонуйте еще Давайте песня, самый популярный наш трек под названием Звездный берег или Найди меня. Мы да переделали да. немножко другую раговую обстановочку версию. Версию, хорошо ты прав. И сейчас вам ее заиграем. Все знают то, что мы очень любим регги и всегда мечтали исполнять. Это такое чувство, когда ты солнечный, ты бегаешь по улице и всему радуйся. Yeah. Волшебная страна на золотом песке Объединила песнями сердца. И если ты приедешь сюда ко мне, то обязательно поверишь чудеса. Yeah. Прекрасно, как цветок это улыбка, И не сойти из твоего лица. Yeah. И ночью звездная золотая рыбка Исполни все желания для тебя. Найди меня на звездном берегу лета, здесь буду для тебя Мои секреты, спеть ты Любился навсегда в тебя Под песней моря Где голубая теплая вода э -э -э. Найди меня на звездном берегу лета, здесь буду для тебя Мои секреты, спеть ты Любился навсегда в тебя Под песней моря Где голубая теплая вода Где голубая тёплая вода? Где голубая тёплая вода?